Всем огромный привет! Начну снимать новое видео, влог, не уборка, не знаю, когда я его закончу, но буду снимать потихонечку, как наберется материал, смонтирую и опубликую. Хочу показать вам, как продвигается джемпер, худи. Как мне? Вот так то что ли делать? Это должно чуть-чуть наклонить только голову. Так? Да, а не ложиться на тетрадь. Как продвигаются дела. В общем-то, как видите, уже готова тушка, хотела сказать. Ну, в общем, перед и спинка, воротничок. Матвейкой померили. Все хорошо. Он чуть-чуть великоват, ну, потому что это носить не сейчас. Это на вырос я вяжу. Сейчас у нас есть в чем ходить. Я связала один рукав, но буду его перевязывать. Мне не нравится. Не нравится, что, вот видите, здесь идет линия, и тут потом какой-то вот прямое. В общем, нет. Нужно было сделать... Я сделаю по-другому, перерасчитаю петли, чтобы у меня равномерно шло уменьшение до резинки. То есть вот этого уголка, вот здесь вот он появляется, уголок. Вот так. Чтобы его не было. Так что этот рукав я распущу и перевяжу его заново. Сейчас свяжу второй, раз уже начала, то я его довяжу и потом уже буду вот это переделывать. И также здесь еще будет впереди карман. Вот такой. Пока у меня сюда ушло ровно 3 мотка. Вот. 4-й моток, это я уже вот начала вязать рукав. Этого мне хватит на рукав и на карман. Один моток останется целый. Решила сделать маникюр. Меня просили показать умную эмаль. Я думаю, вы все уже вспомнили, узнали. В Магнит Косметике я ее купила. Вот умная эмаль, укрепитель ногтей, разные действия есть, но я не столько верю в действие этого лака, сколько я его купила, потому что он прозрачный, он блестит, он на ногтях держится, ну и просто чем-то покрыть ногти, которые у меня очень тонкие из-за пропилов, из-за того, что я училась делать маникюр. Сейчас я только вот отодвинула кутикулу, и вот видно ямки. Буду сейчас делать, давно не делала. Хочу сделать покрытие, но не знаю, стоит ли рисковать. В общем, вот показала эмаль, просили показать. Еще раз, вот она. И в аптеке можно купить, и я в Магнит Косметик взяла. Она стоит 150 рублей примерно. Можно по скидке даже взять. Все-таки решила сделать покрытие. Сейчас только на одной руке сделала. Все с теми же своими старыми материалами, которые у меня есть, нужно менять. Заканчивается и кое-что подсыхает. Там особенно вот топ, он у меня без липкого слоя. Показываю вам одна рука, как получилось. Ногти очень короткие. Долго думала, стоит или нет, потому что надо было пилить перед тем, как нанести базу. А пилить некуда, они и так очень тонкие. Но я так потихонечку, не знаю, насколько хватит, но думаю, продержится какое-то время. Сейчас вот я буду вторую руку делать. Дети кашляют еще. Буду включать ингаляцию. У нас вечер, и через час будем ложиться спать. Нужно, чтобы они подышали ингалятором, и чтобы, знаете, не перед сном раздраконить кашель, а чтобы они успели откашляться до сна. Цвет, значит, у меня здесь база эластик. Я хочу другую попробовать. Посоветуйте мне какую, только ту, которую я могу на Озоне купить, чтобы хорошая была. Я не хочу где-то по профессиональным магазинам по городу бегать, искать. Хочется вот на Озоне раз найти и купить. Если знаете какую, то посоветуйте мне. Праймер Рунейл, ну, вроде неплохой, но если вы более опытны, считаете, есть что-то есть лучше, то тоже с удовольствием прислушиваюсь к вашему мнению. А также топ тоже Рунейл, он заканчивается, но он вроде неплохой. И я думаю, причина отслоек не в нем, а все-таки вот это основная, да, причина отслоек. Ну, как бы... Я хотела бы узнать, чем пользуетесь вы. Ну и обезжиривать. Чем вы обезжириваете ногти. Потому что последние разы, сколько я делала, у меня очень быстро все слазило. И я не знала, в чем причина. Подумала, что из-за вот этой пудры, дети кашляют сильно, я еще тоже хриплю слегка. Думала, что из-за этой пудры я ее наношу для укрепления. Возможно, она причина отслоек. Сейчас сделала без пудры, посмотрю, как будет держаться. Ладно, все, пойду делать вторую руку и включать ингалятор детям.
У нас вечерний перекус, у детей, вернее. В общем, варю пельмешки. Но я тут побольше, вдруг еще кто захочет. Скоро закипят. Доделала я ногти, успела. Не знаю, сколько продержится. Надеюсь, что долго. Собираюсь сделать чай. Решила показать вам, что сейчас пьют дети. Сейчас, именно когда болеем, они кашляют. Кашель такой, ну, сильный, он продуктивный. И, в общем, чтобы облегчить состояние, облегчить процесс засыпания, я навожу им ромашку. Так, это вот такой шиповник, уже почти допили. Это у нас был он. Вот такой чай детский. Здесь просто дозировка в 2 раза меньше в пакетике. Ромашечки. Вот я ее завариваю детям. Перед сном они пьют. И нету таких, знаете, ну, сильного приступа. Не то, чтобы они вообще перестают кашлять. Но я думаю, что сам кашель перед сном, уже вот эти приступы, знаете, когда ложишься и не можешь заснуть, потому что тебя душит кашель. Это Алиса особенно этим страдает. Матвейка как-то он легче засыпает. И вот после ромашечки я заметила, что она стала меньше кашлять, она стала быстрее засыпать. И, в общем, завариваю я им, добавляю сюда сахар. Сама тоже пью ромашку. У нас ромашка вот такая. Цветки, 20 пакетиков. Здесь пакетики, они соединены. Я их разрезаю вот так, чтобы удобно было. Быстренько взял, кинул и завариваю кипятком. Чайник уже кипит. Сейчас залью кипятком. А что касается именно лекарств, я пью сироп солодки по совету Евдокименко. Это врач, на ютубе он есть, может быть кто-то смотрит из вас. Он советует вот этот сиропчик на солодке при кашле. Он только детям, ой, только взрослым наоборот. А сироп подорожника это уже для детей 3+, тоже от кашля. Ну и плюс ингаляции, которые мы делаем, дышим.
Я сейчас буду наводить порядок. Вот лоточки стоят, не знаю, показывала, нет, по-моему, я уже показывала. Выходило видео с этим. Я его, правда, не монтировала. И мне нужно вот здесь протереть пыль. Еще один стоит лоток. Сегодня его обклею внутри, снаружи. И будет он тоже тут вот готовенький стоять. А вот на... здесь их два должно быть. И вот на второй как раз у меня картона уже нету. Ну, подумаю. В общем, пью цикорий. Сейчас Алиса доделает, и я буду вот здесь вот пыль вытирать, порядок наводить. Саша с дедушкой поехали в магазин. Вот я готовлю. Приготовила, ой, что мутное такое. Приготовила суп лапша, компот, уже закипел, выключаю. И здесь варятся овощи. Картошка, морковка. Буду делать оливье. Захотела сегодня оливье. Еще дедушка утром принес молоко домашнее, закипятили. И надо, жду, когда остынет, разлить его в бутылке. Еще хомячелка. Вот, хомячелка пришла. У Алисы сегодня пижамный день. Да. Ёлки. Я сегодня так и не добралась до уборки в детской. Ну, возможно, я все-таки пойду пыль протру там, посмотрю по настроению. В общем-то, вечер уже. Уже вечер. И хочу показать. Саша приехал. В Озон пришла книга. «Крах и восход» Ли Бардуга. Продолжение. Сегодня начну уже читать. Посмотрела, здесь карта не изменилась, появились новые города. Вот, отзывы противоречивые, кому нравится, кому нет. Пишут, ну, в общем, кто-то разочаровался в продолжении и дальше даже читать не планирует, а кому-то наоборот зашла. На Озоне покупали мы, заказывала мне Саша. Вот, она пришла, должна была завтра прийти, но пришла сегодня. Экран еще Саша забрал, вот такой, знаете, тут он фиксируется вот сам. Тут щелкает, режимы переключает. Один регулятор холодное-горячее, ну и вот такой вот кран на кухню. Этот кран на нашу будущую кухню. Мы уже смотрим потихонечку, и если есть какие-то выгодные предложения, то мотаем себе на ус или покупаем, заказываем. Вот. Ну, конечно, крупную технику мы не покупаем, нам ее хранить негде. А вот такие варианты, ну почему бы нет? Вот также будем смотреть и в ванну. Ну вот, я так распечатала посмотреть, потому что мне этим пользоваться. Но мне очень нравится. Очень красивый такой краник. Мама, а скажи, что это хорошо, когда раньше пришло. Да. Вот, Матвейка купается. Я пойду, наверное, все-таки у них в детской приберусь на полках. Я думаю, что он угнется. Или он не гнется. Гнется вот так. Как удобно. Прикольно. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long... У меня тут завал на кровати, разбираю все. Хочу убрать вот этот домик, динозавр, пирамидку. Ну, просто не играю, только пыль собирает, если честно. Вот, разбираю книги, и просили меня показать, я рассказывала, и теперь хочу просто показать, что читает Алиса, что читает Матвей. В общем, Алисина стопка и Матвейки стопка. Давай начнем с Матвея. Ему нравятся вот такие книжечки с различными окошками. Мы их листаем, смотрим, окошечки открываем и читаем. У нас их таких 3 штучки. В этой серии еще есть. Вот такую книжку я ему заказывала. Ему сейчас очень интересно космос, Солнечная система. И вот это все мы читаем. Планеты разные, черные дыры. Вот. Дальше в фикс-прайсе 150 рублей стоило, тоже про космос, с окошками.
Иду, Бузяк. Тут вот, смотрите, сейчас открывается. Тут тоже можно окошки открывать, читать. Как устроен человек, тоже книжка с окошками. Интересные книжечки. Алиса тоже с удовольствием их листает, читает. Почему мы болеем? Это тоже в фиксе. Там еще были 2, я просто не успела купить. Сейчас таких серий нет с окошками, но надо было, наверное, сразу взять все, что было интересное. Из обычных книг вот такая у нас есть про Хрюшу, который зиму зимовал. Ну, не очень зашла, если честно. Значит, почитываем сказки вот такие. Не совсем интересно, потому что тут все в стихах. Ну, как-то не очень, если честно. Гуси-лебеди это вот обычная. Ну, и вот это вот тоже пользуется спросом. Уже она у меня заклеенная, переклеенная, эта энциклопедия. Листаем. Очень красочная. Очень много картинок. Мало текста. Ну вот прям, знаете, для детей. Здесь различные сферы. Человек как устроен, космос, подводный мир, профессии, животные, рыбы. Ну, в общем, все это очень интересно. Так. И теперь давайте покажу, что читает Алиса. Я стопочку собрала. Это все то, что она уже прочитала. Сейчас она читает «Маленький принц». Сент-Экзюпери. Книжечка немножечко поврежденная пришла, но я не стала сдавать. Не думаю, не страшно. Я уже говорила, что я их заказываю на Озоне. Они стоят 220-230 рублей книжечка. Издательство Махаон. Это у них серия «Золотая ленточка». Они идут с закладками. Здесь очень хорошая белая плотная бумага. Здесь очень красивые красочные картинки. Обложка, ну, она не то чтобы твердая и не мягкая, такая, знаете, очень плотный такой картон. При этом, ну вот, Алиса читает, и они вот как новенькие, ничего с ними не происходит. Это вот помятая пришла, ну, изначально. Я не стала сдавать, ну, чуть-чуть, ну, как бы. Ну, и то, что она уже прочитала, я просто буду перекладывать, вы смотрите, но этих книг много, и еще много чего можно заказать, купить. Мне очень нравится эта серия, с удовольствием ее заказываю, хочу, чтобы прям коллекция была большая. Вот эту она читала. А вот эта «Тайна Полины», Алиса маленькая еще для нее, здесь очень такие сложные слова есть, взрослые слова, которые она не совсем понимает, поэтому она ее пока отложила. Почитает ее попозже. Карлсон. Вот эту книгу Матвейке тоже очень понравилась. Я ему читала ее про утенка. Вот это. Дальше. Это она... мы ей покупали за сдачу 1 класса. В общем, когда она пошла итоговую аттестацию, она выбрала себе купить книгу. Ну, тут, знаете, не столько читать, сколько, ну, просто полистать, картинки посмотреть. Но она читала здесь. Не знаю, интересно, неинтересно. В общем, вот такая есть. Эту нам книгу ей дарили. Она ее тоже прочитала, «Белоснежка». Вообще классная очень книга. Она такие картинки красочные. Здесь прям, ну, прям она очень здоровская. Кто же ее? Издательство «Стрекоза». Ой, вообще, надо обратить внимание на Озоне, посмотреть. Их книги очень классные. «Золотой ключик» тоже дарили. Толстой. Я не полностью прочитала. Она, да, не полностью прочитала. Ну, пока, видимо, не завлекло. Попробую попозже ей дать. А это ей Ярик дал почитать. Ну, и она у нас пока лежит, хранится. Вот, не знаю, Алиса, ты читала ее? Нет. Нет, не читала? Ярик читал. Ну, тоже Gravity Falls, только большой дневник. Книга такая толстая, она с обложкой. Тут такая обложка интересная, видите, тут еще какая-то схема сзади. Ну, в общем, это вот книги, которые всегда в доступности, они всегда могут взять, полистать, я их далеко не прячу. И еще у меня очень много вот таких маленьких книг. Стоять, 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 не падать. Еще очень много вот таких маленьких книг. Сейчас они заняты, они мне там прессом служат. Вот Чуковский, Барто и многие другие, там стишки коротенькие. Вот сейчас мы с Матвейкой вот эту серию читаем, всякие вот эти маленькие стишки, не снежки, и ему нравится. Ну, кто-то уже нарисовал. Это Алисины первые книги были, которые я ей читала, потом она их сама читала. Ну вот,
что касается того, что читают дети. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on. Все, я навела порядок на полке. В общем, здесь в основном лежало все то, ну, кроме нижней полки, что дети не пользуются, не достают, не играют. Я решила все это дело, в общем, убрать. На. Оставила внизу книги, чтобы каждый мог достать. Здесь вот так поставила то, что Алиса читает. Ну и вот так вот, в общем-то. Ну, можно ее сюда, в принципе, положить. Ну, как-то вот. Следующая полка. Я достала все настольные игры. Частенько начали спрашивать. И неудобно их все время из ящика доставать. И здесь они вот так вот все лежат. Маловато, да? Я согласна. Будем исправлять ситуацию. Будем покупать и пазлы, и игры. В общем, должно быть. И на самый верх я поставила 2 коробки, которые плела недавно. Они у меня, правда, еще так и не доделаны до конца. То есть я их не обработала акрилом, но они лаком. Но они держатся, они крепенькие. И, в общем, у меня в одной маникюр. Обычно, если я делаю покрытие, я делаю это здесь, потому что здесь стол, здесь настольная лампа, здесь хороший свет, здесь мне все видно. В общем, мне здесь удобно делать. И во второй коробке там, в общем, все для такого творчества, типа там рукоделия, в мои там трубочки, какие-то ленточки, какие-то баночки, веревки. Ну, это все то, что, в принципе, не нужно постоянно под рукой, поэтому так наверху стоят. Ну и, в общем, по-моему, очень даже неплохо. Вот, как-то так. Перехожу я вниз, сейчас тоже все разберу, протру пыль. Телевизор, там нужно за телевизором провода протереть. Алиса недавно дорисовала картину. Они ее начинали рисовать вместе с бабушкой. Сейчас я вам покажу. В общем, они ее начинали рисовать с бабушкой, и потом Алиса уже ее дорисовала, там буквально несколько штрихов осталось. Ну, вот такая очень красиво получилась. Куда-нибудь повесить бы. Пока, правда, не знаю куда. Нужно рамочку какую-то придумать. Ну вот. Хотелось бы, Алиса, еще такую по номерам. Ну, надо смотреть, может быть, еще купим. Когда близко смотришь, ничего не понятно. Ну, мало так понятно. Когда вот издалека, совсем по-другому все выглядит. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays. В общем-то, дальше что буду делать? У меня в планах перестирать все покрывала, чехлы на подушке. Сегодня начну с детской. Тут вот видите, не знаю, стирается или нет. Это то ли краска, то ли фломастер. В общем, фломастером. Матвейка чем-то нарисовала. Алиса пыталась потом влажными салфетками оттереть. В итоге вот такое огромное пятно у них получилось. Сейчас я закину в стиралку. Надеюсь, стирается. Но нет, значит нет. Ничего страшного.
Вот, и дальше перестирать мягкие игрушки, которые особенно на полке стояли, вот эти, они все пыльные. Их нужно перестирать. Ну, эти не надо, хорошо. Хочу показать вам мою работу. Я связала, наконец-то. Сегодня я довязала карман. Сейчас я поставлю кружку. И, в общем-то, самое интересное, я встала утром, начала вязать карман. У меня тут опять ногти отваливаются. В общем, я его полностью связала, осталось только вот здесь пришить, и я поняла, что я его связала на спине. Пришлось все это дело распускать и перевязать его с лица. И вот такая вот кофта в итоге получилась. Рукав тоже я перевязала, чтобы они одинаковые были. Шнурочек вязала сама. Здесь, как я уже говорила, у меня была, ну, типа кулиски, двойная такая внутри, чтобы шнурок вставить. Ну и вот так вот это все выглядит. Матвейка сейчас пока увлекся, там сидит, какие-то видосики смотрит, мерить не хочет. Но он ему сейчас будет великоват. Я на вырост вязала. Ну вот такая вот красота получилась. Очень красивый цвет, очень хорошая пряжа. У меня лежат еще 5 мотков. Это следующее, это я Алисе буду вязать. Ну, в общем, я осталась довольна. Мне понравилось с ней работать. Круть. Все. Ну, спинка просто обычная. Вот эта линия реглана мне очень понравилась. Очень красиво получилось. Вообще, конечно, я долго вязала его. Я очень много распускала. И горловина раз из 3-го связала, рукава. Ну, как-то вот он прям тяжеловато шел, но в итоге все равно я не торопилась. И у меня получилось все аккуратненько сделать.